Девчонки, всем привет! Сегодня будет влог. Сейчас с вами немножко поболтаю. Анютка, наверное, пришла. Идем сюда, я тебе сейчас как раз закалю ее, Анечка. Она сейчас занималась, у нее было занятие с логопедом. Все, подробнее расскажу. Жарко на улице, Ань? Сказал папа, еще не скоро вечер. Не скоро вечер еще, ну да. Давайте закалю твои модняшки. Я хотела тоже поразговаривать с ребятами. Ну, сейчас поразговариваешь с ребятами. Соскучилась по ребятам? Да, Они тебе тоже всегда привет передают, мои зрители. Давай вот так. Привет. Вот, сколько своей писала. Ну, расскажи, как твои дела, чем занимаешься? Нормально, и вот сегодня, наверное, приехали, мы с Ксенией вчера. Маша с Ксенией? Наверное, приехали. Что ты занимаешься с логопедом сейчас, Анечка? Занятие, мультик у тебя был, да? Да, любимый мультик это все. Тебе понравилось заниматься? Да. Я еще хочу с тетей поразговаривать, но Ну, конечно, будем, Анечка. А когда? Так, ну я посмотрю, когда у нас следующее занятие. Позанимаемся еще. Да, но мне нравится. Это хорошо, что нравится. Ну, беги. Ладно, а потом еще к Вале вернусь. Обязательно. Неси свои игрушечки. Ой, пока лето, думаю, что время терять, потому что занятий у Анютки стало меньше. Ну, я имею в виду, в садике сейчас с ними особо не занимаются же летом. А осенью, с 15, по-моему, сентября мы пойдем на подготовку. А здесь у нас недалеко. Знаете, как это подготовка? Не то, что подготовку к школе, а там будут всякие разные развивающие занятия. Там будут танцы, письмо, речь, оригами, ну что-то такое. Интеллектуально развивающие интересные занятия. Вот Анютку отдам. Вообще до 5 лет я сказала, что Анютку не буду никуда отдавать. Я хотела, чтобы детство было детством и не нагружать ребенка никакими секциями и никакими занятиями. Но с 5 лет, смотрю, сил значительно прибавилось, энергии тоже, поэтому даже летом я понимаю, что она не устает и все-таки нужны ей какие-то дополнительные занятия. С логопедом мы занимаемся в онлайн-школе Таратора. Что меня подкупило, это первый бесплатный урок, чтобы там позаниматься. Я вообще посмотрела, будет Анютка сидеть, понравится ей или нет. Мы занимались английским онлайн, в принципе, он зашел. Я решила здесь также попробовать. Значит, в чем мне очень понравилась вот эта вот онлайн-школа Таратора. Смотрите, там занятие построено, что ребенок является главный герой мультика. То есть там все происходит как в мультике. И Анютка с таким увлечением всегда занимается. Занятие пролетает очень быстро, и когда оно заканчивается, Анютка всегда спрашивает, а когда еще будет следующее занятие? В эту школу берут детишек от 4 до 9 лет. И заниматься можно везде, что удобно, да, лишь бы был интернет. Хоть это там планшет, находишься ты на море, у бабушки, дома, не надо подстраиваться, не надо куда-то везти ребенка, а занимаешься онлайн. И что удобно, во время летних каникул можно перед школой, перед садиком поставить звук ребенку. Я сейчас вам ставлю фрагменты, посмотрите, как интересно построено занятие. Я думаю, просто многим родителям это будет полезно. Вместе они кто? Рыбы? Нет, птицы. Вот, умничка. А потом Сара поняла, что не все предметы были на своих местах. Вместе это что? Береза, похоже. Правильно, точно. Молодец, а вот это что? Видно теперь? Цветы. Умничка, а это? Яйцо. Видели сначала дом, а потом много чего, скажи. А почему здесь один дом, а все много, а это один дом вот тут? А я у тебя и спрашиваю, один дом, а много чего? Домов. А давай еще разок. Молодец, умничка. Все. А. Ба. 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 Да. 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 Вот так вот проходят занятия, просто меня очень часто спрашивают про логопеда, про Анютку. Вот, если вы хотите
проверьте у своего ребенка, все ли в порядке, или вы в чем-то сомневаетесь, то, пожалуйста, переходите по ссылке, я ставлю под видео в инфобоксе, и записывайтесь на первый урок. Он идет бесплатный, то есть это вас ни к чему не принуждает. Понравится заниматься, купите курс, не понравится, в принципе, ну, на этом и все. Значит, на что еще хочу обратить внимание? Так. В конце результаты по занятиям. Значит, вот так вот выглядит, приходят результаты. Мне это очень понравилось. То есть это после первого бесплатного занятия вам вышлют. Значит, внимание, ребенку устойчиво. Так, ладно. Губы в норме, уздечка в норме. Наконец-то хоть нам кто-то сказал, то мы к врачу как не придем. Но сейчас уже, правда, ничего не говорят про уздечку. А как Анютка родилась, мы к стоматологу ходили, нам: вы будете подрезать уздечку? Вы будете подрезать уздечку? Я даже не знаю, что с этой уздечкой, вот кто заходит, и все родители, вам сказали подрезать. Какая-то панацея, что ли, в этой уздечке. Здесь нам сказали, все в норме. Так, вот смотрите, что у Анютки какие проблемы. Воздушная струя слабая, требуются специальные упражнения для усиления силы речевого выхода. Вот это точно, я обращала внимание, она о чем-нибудь говорит, аж прям... Затем звукопроизношение, нарушены звуки ш, ж, щ, ч, л, автоматизация звуков р. Так, затем фонематический слух – это развлечение похожих звуков. Он снижен. Требует специальное упражнение для развития фонематического слуха. Значит, это знаете как? Когда она говорила ла, до, то, например. Нет, вот такое то, до, то. Повтори, да? Она говорит все время то, то, то. Но вот это, наверное, в меня. Мне кажется, вот что она произносила, мне казалось, что тоже 3 одинаковых. На самом деле, Дима тоже присутствовал на этом уроке, он говорит, нет. Вот у него лучше с восприятием, у меня даже похуже. А Анютке тоже плоховато. Ну и все. Готовы с ребенком на занятия, ребенок готов. Вот такая вот интересная школа онлайн. И, главное, очень удобно. Всем привет, друзья! Сегодня на канале Анина Семейство ее пластилин. И все ее на свете. Ой, ты мой блогер. Ань, тебе канал нужно заводить, наверное, уже, да? Наверное, я уже хочу все прийти. Ма, ты просто снимай пока. Ну давай, рассказывай. Пока на моем канале будешь тренироваться, потом я тебе камеру отдам, будешь сама уж снимать. Да, моим загрузкам такая вот поняска. Давай, что лепить будем? Так, я буду лепить, хочу слепить единорожку. Ну давай. Вот на вот эту надо мы розовый лепим цвет. плейдо пластилином, обычно розовый цвет, розовый цвет и голубой хочу использовать. Здравствуйте, буду зеленого цвета с беленькой. Ну давай, начнем. Так, начнем с головы. У нас есть плейдо, вот такой наборчик, и вот да, такой. Новый. И отдельно покупаем пластилин. Анютке не даю обычный, потому что я из-под ногтей потом ничего не могу выковырять. И если он еще прилипает вот к полу, потом к одежде. Не нравится мне вообще он. Да, это как... Хотя Анютке нравится. Помните, ребят, мне будет А мне плейдо очень нравится. Это открыть да, себе или сама? Я сама могу. О, не засох еще? Нет, нормально все. Вон какой классный. Да, начнем с головы. Ну давай. Так, лепим. Ну сколько? Сейчас полепим немножко, пока Юля спит, да, Анют? Да, папа позовет. Вот такая голова. Юляшке 4 месяца у нас. Да? И кому сегодня 4 месяца уже? Целых 4 месяца. Обалдеть, как растут свои дети. И чужие быстро, и свои быстро. И все пальцы в рот. И все пальцы в рот. Игрушки мы уже хорошо берем, различаем. Есть любимые и нелюбимые. Хорошо переворачиваемся, уверенно держим голову. Что еще делать? Юля старается чуть-чуть присаживаться, то есть она качает вот так вот, немножко пытается, когда ее положишь, особенно на себя, она как бы хочет присесть. Еще, конечно, слабо получается, но уже попытки есть. Что еще? Болтаем хорошо. Ну и все, наверное, скажи, и хватит.
Прикорм я давать не собираюсь еще с 4 месяцев. И даже с 5, наверное, нет. Постараюсь дотянуть до 6 месяцев. А так на грудном вскармливании. Ну, посмотрим. Может быть, там 5,5 хотя бы. А так сейчас будем фотографироваться. Да, мой человек? Фотографироваться Юля будет? Или будет внимательно камеры изучать? А? Юль, ты лопушочек, лопушочек, пирожочек. Как мы только тебя не называем. А папа что придумал у нас? Юляш-беляш говорит. Ой, это мы шутим. Это мы сказали шутим и любя. Так, где-то наклеечки я нашла. Вот расстелила нашу штуковину. На Алиэкспресс везде можно заказать. Я заказывала на Shein. Вот такие наклейки у нас были, знаете где? В альбоме. Вот. Вот. Приклеим сейчас. Скажи, у нас сегодня какая зефирная фотосессия. Мы все в розовеньком. Ну, точнее, Юля вся в розовом. А? Лопушок. Юля. Юля. Поговори немножко с нами. Скажи привет, девочки. Привет, девчонки. А? Ага. Вот так, скажи, научилась разговаривать. Скоро у всех родителей и детей 1 сентября. Все готовятся активно в школу. Конечно, уже конец августа. Вот и лето пролетело. Каждый раз это говорим, когда проходит лето. Почему же оно так быстро у нас пролетает? Это лето. Кто-то идет в садик первый раз. Все готовятся. Торговые центры переполнены. Мы Анютке уже купили практически все. Вот единственное, я докупила колготок. Наконец-то я нашла тот сайт, где есть огромный выбор любых колготок, любых расцветок по адекватным ценам. Там, конечно, не только колготки, там много ивановского трикотажа представлено. Но все по порядку. Интернет-магазин называется Ticketex. Я была приятно удивлена выбору, ценам и, конечно, самой быстрой доставке. Я что-то заказала, точнее, я оформила, и через 3 дня... Или через 4 мне уже привезли посылку домой. Я даже не поняла, что это так быстро приехало. Давайте подробнее про колготки. Для Ани я взяла вот такие подростковые, теплые. Посмотрите, какой расцветки. Такие красивенькие. Ну, может быть, это уже когда на следующий год. Я взяла здесь несколько размеров с запасом. Мне просто очень они понравились. Качество шикарное. Посмотрите, как интересно сделано. Здесь бантики. Здесь вот такая вышивка. Очень дорого смотрится, стильно и красиво. Я прям безумно довольна. Вот так вот называется. Сделано в Иваново. Это подростковая коллекция уже идет. И детская коллекция. Здесь я взяла для Юли еще несколько. Вот для Юляшки в нескольких расцветках и размерах. Розовенькие. Затем вот такие сиреневые. Они здесь даже сделаны немножко с перфорацией. То есть, чтобы не такие толстые. Ну, короче, как говорится, мать дорвалась. И в белом цвете, и в бежевом. Здесь есть для Анюты, для каких-то мероприятий, как говорю, уже и в школу, и на прохладную погоду, и на легкую. Смотрите, какого хорошего качества сделаны белые колготочки. И вот с таким рисунком. А вот бежевые вообще шикарнейшие для школы. Особенно, кто детки ходят. Вот же под форму девочки, я знаю. Вот отлично, девчонки, от души вот прям вам советую заглянуть на этот сайт. Так, ну про колготки вы поняли, да, что там выбор просто нереальный. Ну и все одежды тоже. Для Димы взяла также нижнее белье, между прочим, полностью хлопковое. Первый раз я встречаю, что все сделано из хлопка, качество отличное. Также для Анютки, ну когда я видела куклы Лол, я говорю, ну как я не закажу, если это куклы Лол. Вот такая этикетка идет. Это по лицензии, я так поняла, прям сделано. Хлопок стопроцентный, красивая аппликация и хорошая по качеству кофточку. Размер 122, ну идет прям в размер. То есть Анютке еще даже большевато. И лосины, также куколки Лол. Ну прелесть. Анютка довольна. Ань, ты довольна?
Что тебе понравилось из всего заказа? Я хочу рассказать сейчас. Ну, говори. Мне у тебя, знаешь, кофточка даже вот это свекает. Кофточка понравилась? Китти Квин, кстати, мам, А? ты мне не заказала, знаешь, какую? Какую? Вот эту и у меня нет. А, ну я же не могу тебе все 1000 кукол заказать. И так у тебя их очень много. И для себя я заказала костюм. Вообще бомбезный. Сейчас я померю вам его и покажу. От костюма я в полном восторге. Во-первых, это хлопок 100%. Вот такой вот рукавчик идет до локтя. Здесь есть кармашек на запах. Вот здесь клепочка сделана в таком нежном розовом цвете. И орнамент цветочки. Единственное, если вы ниже 165 сантиметров, то он будет длинноват. Вот я 165, мне прям вот хорошо. А если вы 165 и выше, то будет отлично. По качеству просто потрясающий. Мягкий, очень приятный. Размер 44 я взяла. В принципе, все отлично. Мне сел прям как по мне. Влитой. Ссылочки давайте я вам оставлю. И на колготки, и на костюмчик посмотрите. Там вообще большой выбор. О, вы тоже, смотрю, работаете? Да. Тя, Юлька, водные процедуры были у тебя? Да. После сна. Ну, молодцы. Эти киндеры, я не могу, я когда-нибудь без ног останусь. Ты не наступай. Или смотри, куда наступаешь. Ну, раз уж под ноги смотреть, иной раз летишь. Ты выспалась, да, Юлясь? А, выспалась? Улыбаться не пробовала? Не, когда камера, она всегда серьезная. Да, уже каменное лицо. Да? Как ты себе как-то выдавливаешь смех, мне кажется, Юль. Все сказала? Есть, говорит, давайте. Да, Юль? У нас полдник. Смотрим сериал. Где есть свободная минутка, там мы смотрим. Ну, я думаю, мне надо представлять этот сериал. Какой где мы раз смотрим? 10-й, наверное, его. Ну, не 10-й, вы думаете? Ну, 9-й, ладно. 3-й, 4-й. Как интересно все равно. У нас пирог вишневый, наш любимый. Круассаны. Дело к вечеру, переместились мы во двор. Все лето в нашем регионе 40 градусов. Редкие дни у нас, когда было чуть поменьше, поэтому Краснодарский край нам может позавидовать. У нас очень жарко. Я пытаюсь уложить Юляшку. Мы выходим только где-то к 6 часам, после 6, потому что раньше невозможно работать. Даже в тени не продохнуть. Приготовим овощную запеканку, тем более сейчас овощей очень много. Так как чисто овощи без мяса мы не едим, мы не вегетарианцы от слова совсем, и без мяса у нас ничего не естся, в редких случаях. У меня филе индейки, порежу на небольшие такие кусочки, возьму противень и, значит, на противень на дно выложу вот мясо индейки. Можно, в принципе, взять любое. Также добавлю лук, нарезанный полукольцами, посолю и добавлю овощи, которые есть в холодильнике. Значит, у меня оказался это перец, капуста и картошка. Я думаю, можно добавить еще и помидорчик, тоже будет очень вкусно. Перец порежу на небольшие полосочки и высыплю сверху. Также добавлю капусту, нашинкую ее помельче. Капуста молодая, но все же я ее режу прям тоненько-тоненько, чтобы она не была жесткой. И поверх выложу картошку. Картошку режу также тонко, чтобы пропеклась. Все это дело хорошо посолю, потому что капуста любит соль. И поверх нашей запеканки решила добавить еще сыр, потереть на крупной терке. Сыр я всегда смешиваю с майонезом, так получается корочка вкусная и не такая жесткая. Мне как-то так
когда перемешиваешь, больше нравится. Единственное, вот эта намазка, она неудобно распределяется. Одно дело, когда просто сверху посыпался. И сейчас пораньше стало темнеть. Ну что, друзья, всем пока. Увидимся в следующем влоге. С вами была ваша